на самом деле во всем мире, во всем мире итальянцы, французы, все с кем я там общался, немцы, американцы, канады, и где, где этого не было. Везде они все не жалуются. Они все едят еду, которая местная еда, которая выросла у них. Вся итальянская кухня, лучшие итальянские рестораны, они готовят пасту, они готовят пиццу, это их национальная еда. Они готовят ее их продуктов, они умеют к продуктам относиться, и они этого не стесняются. У нас мы не совсем, мы этого не совсем научились делать. У нас был Советский Союз в такое время. И что Советский Союз сделал? Там они сделали все очень круто. Взяли, своровали все рецепты у французов. но их переделали. Когда я когда был в корт ну, я был удивлен. У меня просто так глаза не жалуются, потому что они выпали. Есть такой соус-кохтейль. В добавляем майонез, смешиваем с кетчупом ну есть такой, его называется коктейль, я сейчас этого смеялся. Думаю, Ха -ха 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 -ха". Приезжаю я во Францию, она кетчуп, майонез, я такой, что вы делаете? Ну, домашний майонез, понятно, что не, не Смешиваешь, добавляешь туда арманьяк. Арманьяк это как коньяк, только выдержки 20 лет. Пробуешь, и это божественный сок. реально, ну, то чуть не плакал. Но у нас, мы, у нас нет арманьяка. Уберем его и сделаем майонез с кетчупом. А это вообще не то, это полный ужас. Зажарка для борща. Как мы делаем? Лук, морковка, томатная паста. Я думаю, это мы придумали. Нет, нет, это украли оттуда. Но только нам еще есть лук, морковка и корень сельдерея. Это исходная такая зажарка должна быть. А мы убрали сельдерей, потому что он у нас не растет. И сказали, давайте готовить вот такую. А это совсем другое. Сельдерей дает очень интересную нотку нельзя его убирать оттуда. И так я начал мониторить. Мы делаем очень много продуктов, очень много вещей. Холодец. Холодец мы взяли оттуда. Потому что у Франции есть три основных вида супа. Один вид супа, ну, бульона. Один бульон варят... Один такой темный бульон, один светлый бульон. Один бульон, когда варят из свиной ноги или из терящей ноги, делается такое желе. Когда я сказал Французам, что мы это желе едим, они такие... о Они берут это желе добавляют соус, и соус с да, из того, что вот мы ну, берем холодец, добавляем желе, ну, добавляем добавляем водосос, он загустеет. А они говорят, вы что же они говорят, что там это? Я говорю, не, -не, -не ну, у нас, так, у, нас так принято, а мы едим их просто бульон. Ну. И там Советский Союз создал, вот там же нельзя было, чтобы развивалась культура, нельзя, чтобы развивалась вот эти все вещи, какие-то творчества. И еда это является творчеством. Кстати, чтобы я в Советском Союзе стоял и рассказывал, попробуйте то. Меня бы давно уже убрали. Поэтому а эту еду у нас поставили, поставили в рамки. Как раз то, что я хочу, я хочу сделать так, чтобы мы возродили нашу еду, чтобы мы научились, чтобы нашу, например, свеклу, чтобы мы ее не варили, потому что она умирает, мы запихали в духовочке, она туда оставляет все свои ароматы, чтобы правильно работали, ну, то есть, там, естественно, потому что она, он очень вкусный, вот, вот много всего. Лук. Все, что у нас растет, капуста, можно его правильно готовить. И как раз это то, что я хочу донести, что это круто. Вот ячневая крупа, вот там я тоже делал там 10 рецептов из ячневой крупы. Это перловка. И я думал, фу, она ужасная. Но тогда я с ней поработал, поготовил, она оказалась вкусная, потому что ее правильно готовить. И как раз это то, что я хочу. Из наших локальных продуктов готовить крутые, классные вещи. Вот и все. Это все очень просто. Просто мы никогда про это не думали. Вы не должны про это думать, потому что я кстати, вы не все работаете в сфере еды. У меня еды я просыпаюсь я это делаю но явно кто-то работает в интернете кто-то шьет одежду кто-то нравится кому то рисовать это разные разные сферы а я вот в своей сфере хотел хочу сделать вот такие вот такие вот прекрасные прекрасные штуки итак что мы делаем дальше Дальше берем уксус только не яблочный уксус а но я купил рисовый потому что он стоит 16 гривен будет доступный. но в идеале конечно бальзамический но не важно можете любой уксус добавляем яблочный. Я сейчас вам все расскажу по поводу полезности яблочного. <лю Solic> Оу, yes. Так, теперь мы берем вино. А сейчас венец. Через полчаса после мастер-класса были. Эй, как я буду черным. Так. Вино. Это нужно для кислинки. Вот когда вы готовите, думайте, зачем я добавил вино? Для того, чтобы была кислинка. Детям можно продукты с вином? Нельзя, там уже алкоголь. Но алкоголь сейчас, знаете, что делать? Он не исчезает, потому что температура кипения спирта намного меньше, то есть там да, меньше, чем температура кипения. Поэтому через 10 минут, даже через 5 минут уже не будет спирта вот здесь. Поэтому мы делаем варенье, слива со сливовым вином или апельсин с виски. Там нету алкоголя, там только аромат остается. Поэтому э, Детям можно такие вещи, потому что этого не знаем и думаем так, если алкоголь, не буду этого делать. Хотя, все пасты, очень много паст делается сверху. Итак, с чем я добавляю минуту? Для кислинки. Для кислинки. Два вида, два вида кислинки, да. Два вида кислинки. Два вида, да. Даст уксус одну кислинку такую. То же самое, какие и черный перец и чили. И то, и то, вроде такое, да, остренькое. Давайте, вот. Международный экономист. Сказать честно, а вот после второго курса я сказал, мама, я закончу только для тебя. Ты не ходи туда больше. А я... Ты а? я просто на самом деле я, я ходил и сдавал экзамены. Мне на самом деле неинтересно это все было, потому что я не понимал, что такое там, экономика, что вот, теория вероятности. Ну вот, где-то я вот я не понимаю, да. И... Ну потому что у нас считается это все оттуда, к нам пришло, что считается, что надо обучение, образование, все это очень важно. Но если бы я понимал, зачем я это учу, то да. Но я не понимал, зачем я это учу. Я перестал ходить, я просто ходил на экзамен и сдавал, а еда это то, что мне нравится. Я готов ее учить, я готов ей жить, но так Ты не получилось. Сам. Конечно. А как я обучался? Вот так вот. Я брал и пробовал. Я не боюсь экспериментировать. Я беру, например, и это имбирь. А, как раз у, имбиря, у имбиря, у имбиря, у перца чили у... и у черного перца. Они все это острые продукты, но у них разная острота, поэтому в разных блюдах она получается по-разному. А если вы здесь сделать, если, например, паста, ну вермишель, три-три остроты, вы можете добавить туда имбирь, чили и черный перец будет вкусная и такое интересная паста. Итак, чуть-чуть почистим. Ложка это такой тоже простой эксперимент. Есть. Вот так вот. Вот так вот. А нет у нас Верно, Это я, его здесь делаю, я сделал, уже еще раз. Все, все хорошо. Такой секрет я покажу. А, тут, наверное, не получится. Ну, вот так вы когда делаете дома, если у вас обычная ваша терочка, и эту терочку не хочется потом мыть, такой напряг. Когда берете чеснок, например, или импи, я вообще мыть это не люблю. Я там такой постоянно дома не получится потому что тут такая специальная терка но вы это просто модная терка но когда на вашей терке вы вот так вот делаете на натираете потом снимаете и у вас видите все будет здесь а терка будет чистая это такой простой простой способ но тут я вижу придется это помыть на ладно тогда просто кружочками для аромата пожалуйста пожалуйста так вот по поводу пиара и рекламы Итальянцы очень крутые ребята, знаете, оливковое масло, правда, это так круто, оливковое масло, оно же такое вот крутое, вот это вот ароматное, полезное, И такое вот очень классное. Но оно же делает, ну, знаете, по какому принципу, оно же готовится по принципу э, нашего домашнего бабушки, знаете, вот.